Я повар, ничего особенного, мы просто готовим еду. Еще вчера я не знал, что я буду сегодня вам что-то рассказывать, но Андрею показалось, что, возможно, вам будет интересен мой опыт и то, чем мы сейчас занимаемся в ресторане. Но, в двух словах о себе. Я не повар по образованию, я учусь всему сам. Я очень много путешествую, я провожу в путешествиях приблизительно 40% своего времени. Я на данный момент учился уже в пяти кулинарных школах Европы. Две из них я уже представляю. С сентября мы запускаем проект с баским кулинарным центром в Украине. Вот. Так уж посчастливилось в моей жизни, что около месяца назад я встретил Рене Резепи, и мы имели с ним некий диалог. И этот человек немножко поменял мое понимание, как нужно двигаться в кулинарном плане, что нужно открывать для себя и э, какие этапы, скорее всего, будет проходить э, Украина в своем кулинарном плане в ближайшем будущем. Э, это те этапы, которые проходил весь мир. Э, то есть от каких-то бабушкиных базовых рецептов э, мы переходим уже в стадию изучения. Это приблизительно то, о чем говорили два предыдущих спикера. То есть по посуде там проскакивала тема возвращения к э, неким древним мотивам, к мотивам, истории наших... Извините, Саша, Сляднев. Саша, ты уже тут, да? Пардон. Саша, мы в зале тебя ждем. Давай Да, я тут. Вот, и, значит, возвращаясь к мысли. То есть, вот в презентации по посуде проскакивала тема возвращения к неким древним мотивам, к мотивам наших предков. Дальше во второй презентации был разговор уже о том, что нужно учиться добывать для себя новые знания, и что каждый повар, он все-таки должен, наверное, идти своим путем самообразования, потому что это самое важное. Ни одна школа, ни один наставник не даст вам той информации, которую вы сможете выкрасить сами для себя. То есть, собственно, моя тема – это возвращение к истокам. Возвращение к тому, чем питались наши предки, когда не было Вообще никаких продуктов, когда а, там, еще не завезли к нам поселенные из Штатов, не было ни картофеля, ни помидоров, ни баклажанов, ничего. То есть, а, что такое кухня, там, например, периода Киевской Руси? Да? Это коренья, в первую очередь, это некие злаковые, которые тогда росли, и это, конечно, лес, который давал практически 40% а, продуктов для питания. А, это фотография блюда от для это, собственно, дома, это 2014 год съедобный мох, мхи можно есть, можно есть разные дикие растения. Это непривычно нам, потому что урбанизация практически уничтожила в нашей стране, на постсоветском пространстве, все знания о каких-либо диких продуктах. И сейчас это у нас только начинает приходить, возвращаться, так сказал. Поэтому мы начали исследование. У нас через две недели мы уезжаем в Карпат, И у нас некая экспедиция. Мы будем собирать дикие травы, дикие растения. Дальше. Собственно, что мы знаем? Да? Мы из каких-то да, наших детских воспоминаний от наших мам-бабушек, не подозревая, на самом деле мы используем некие дикие травы. Очень много их используют в разных не знаю, лечебных целях, то есть травки всякие. Но а, трава она не только лечебная, она еще и съедобная. То есть если ее можно употреблять во внутрь, значит она может быть съедобной. Но там, например, из таких можно сказать диких трав, Лена использует ромашку для а, там Еще кто-то что-то использует и, например, с детства, может быть помните, там, возможно кто-то бабушка варила из одуванчика лариния. Дикая трава, дикая трава. Там зверобой используется, шиповник используется. Это то, что нам привычно. На самом деле существует очень много трав, которых мы просто не знаем, но они съедобны. Меня абсолютно поразил лопух, обычный лопух, который растет как сорняк абсолютно везде. Листья можно использовать как как, там, как шпинат, например, то есть его можно отваривать молодые листья, которые вот из середины растут использовать для начинки пирогов, для супов, для крем-супов. осенью у лопуха абсолютно сумасшедший корень. Я не помню, тут у меня, по-моему, его нету, но... Лопуха абсолютно сумасшедший корень. Он может заменить практически морковь и разные корнеплоды. То есть его можно варить, его можно жарить, его можно запекать, из него можно делать пюре. Он имеет очень приятный сладковатый привкус. И Таких вот примеров можно привести на самом деле очень много. Поэтому, собственно, мы этой темой и занялись. Существует очень много книг, что интересно, советского периода, которые описывают именно разные такие вот растения, съедобные, которые которыми можно было в свое время заменить рацион. Потому что, да, возможно, не все помним, но мы прекрасно знаем от родителей, от бабушек, от дедушек, что. Там, в довоенное время, в послевоенное время с продуктами были проблемы. И поэтому образовательные органы Советского Союза, они начали выпускать некие книги для таких, грубо говоря, назовем там, любителей дачников, которые могли найти нечто съедобное в близлежащих лесах. Мы сейчас поднимаем всю эту литературу, она нам очень интересна, мы очень сильно загорелись этой темой. Я думаю, что к концу этого года... Мы сможем даже представить некий большой доклад уже по исследованиям украинского леса. Мы уже, у нас есть первые успехи, о которых я сегодня как раз хочу рассказать. Это то, что мы получили вот буквально недавно. И то, собственно, почему Андрей сказал, что давай ты расскажешь, покажешь и дальше попробовать. Мы делаем смрековое масло. Мы получили масло из СМРЭКИ. У нас очень хорошо в современном плане оснащена кухня. Мы сделали ее полностью реконструкцию. У нас есть разные аппараты, которые помогают нам в исследовании продуктов, то есть в том числе у нас есть роторный испаритель, с помощью которого мы можем получать эфирные масла, вкусовые эссенции, ароматизированную воду, то есть суть какая, внутри испарителя опускается давление, и благодаря этому температуре, вернее, давление поднимается, температура кипячения, кипения, кипения она спускается и мы получаем температуру кипения около 50-55 градусов за счет чего продукт не меняет свой вкус не меняет свой цвет и эфирные масла не испаряются ну что делаем в первую очередь в первую очередь первый этап это у нас сбор и очистка у каждого продукта, я буду приводить пример сугубо вот на смотрите, то есть то, через что мы уже прошли и получили конечный вариант. У нас в разработке еще три продукта, но они не закончены, поэтому я расскажу только о том, чем мы занимаемся прямо на данный момент. Собственно, собираем, привозим, моем, ее нужно замочить на какое-то время, потом мы отделяем чистые иголочки, это вот происходит все, собственно, вот так вот это у нас на кухне, и потом мы а, все это дело пюрируем, мы взбиваем это все на больших оборотах, на определенной температуре, а, чтобы выделилось масло, чтобы выделились все вещества по максимуму. А, получаем вот такую вот по сути субстанцию, которую затем мы перегоняем через а, роторный испаритель. То есть у нас получается, мы получаем отдельно некий остаток воды, получаем масло и получаем нейтральную воду, которая просто осталась после производства. И вот это то, что мы получаем в конечном результате. Чистое масло зеленого цвета, очень ароматное, безумно подходит к мясу, отлично подходит к овощам. Мы делали томатную постелу, к ней подавали вот это масло, и это было вообще нечто космическое. То есть томатный вкус с неким хвойным ароматом, он создает такой эмоциональный взрыв в голове. Дальше-дальше-дальше. И а, то, чем мы будем сейчас заниматься, это концепция «Лес на -таринки. Это наш а, проект, в формате которого как раз было сделано это масло, а, и находится еще несколько разработок. То есть я думаю, что после нашей поездки в Карпаты вот, в конце этого месяца в нем появится еще продуктов 10. И э, мне очень хочется, чтобы Украину узнали именно в этом плане в Европе. Э, именно с этим проектом мы едем как раз на, в Турин на выставку и будем представлять именно украинские травы, украинские дикие травы. Э, сейчас есть желание как раз пока мое теплое начать исследование водорослей, потому что водоросли это тоже очень важная тема. И просто, чтобы вы понимали, где-то 7% агар-агара, который продается в мире, он произведен из черноморских водорослей, которые добывают дубки. То есть Украина, по сути, имеет свой агар-агар, но мы его не используем. Поэтому хочется, очень заняться этой темой я думаю, что вам всем будет интересно. Я сейчас подготовлю дегустационные пипеточки. Мы их пустим прямо в большой тарелке в зал. То, на чем они лежат, это жмых, который остался от производства. Этот жмых мы сейчас перерабатываем в муку. У нас будет еловый хлеб. Вот. Я просто хочу, чтобы вы понюхали, попробовали и поняли то, о чем я говорю. Давайте пока я буду собственно, набирать пипетки масла, вы мне, возможно, будете задавать вопросы. Я не знаю, возможно, кто-то есть. Да, на данный момент мы уже договорились с двумя лабораториями в Киеве. Одна занимается исследованием как раз растительных веществ, одна занимается исследованием животных веществ. И то есть те вещи, которые могут быть опасны они будут проходить обязательно исследования потому что той аппаратуры, которая у нас есть на данный момент, ее недостаточно. Но у нас уже мы ждем центрифугу, которая к нам придет, ждем реагенты, с помощью которых можно будет выводить концентрацию тех или иных веществ. И, ну, то есть в любом случае я общался с ребятами, которые биологи, очень мощные биологи. Они сказали, что, например, с, там, с хвойными можно работать спокойно. Хвойные не содержат в себе каких-то веществ, которые раз могут накапливаться в организме, то есть что происходит, да, вещества просто накапливаются в организме и в какой-то критической точке они дают либо осложнение, либо какую-то какую проблему. А вот как раз травы, именно дикие травы, есть несколько видов, которые действительно можно исследовать, они съедобны, да, но они могут, там, как полынь, например, полынь это трава, которую можно использовать, но в очень маленьких количествах. Поэтому какие-то вещи, которые будут производиться и будут требовать вот таких вот прохождения таких тестов, нужно надо делать. Это не только вкусное, но и, и полезное. А, это, например, это витаминный взрыв. То есть он... Мы ну, все знаем, да, что ФОЭ содержит в себе витамина С приблизительно в 100 раз больше, чем тот же лимон. Вот, поэтому фактически там капля масла заменяет, наверное два лимона, скорее всего. Да, когда вот пипеточки сейчас пойдут, вы просто себе капаете в рот по несколько капель, потому что пипеток не так много. Не ожидал, что будет такой ажиотаж. Вот, но надеюсь, вам понравится. Да, дальше, если есть вопросы. Вопросы? Юра, еще раз, Серьезно интересно. Сейчас микрофончик дадут. А, да, значит, ну, ты, ты меня просто выводишь на чистую воду. Это хотелось, знаешь, не давать такой концентрат информации. Мы уже сейчас начинаем экспериментировать с плесенью. Особенно с теми, которые на данный момент используются для сыров. То есть это технология мугаритс, да, они э, очень много экспериментировали, они подготовили очень хорошую э, научную базу по работе с плесенями, особенно с плесенями, которые используются для камамбера, с головой плесенью типа ракфор. И э, то есть этой плесенью можно заражать, по сути, на самом деле не только с рыб. Эта плесень чудесно живет на орехах, эта плесень чудесно живет на каких-то других продуктов, в том числе производя ферментацию. То есть если это не единичный продукт, который эта бактерия начала есть, этот грибок, а, например, там, грубо говоря, бочка, которая заполнена, и занося туда споры, они начинают работать и происходит ферментация продукта. Поэтому да, мы как раз сейчас думаем над этим. Еще вопросы? Сейчас мы подождем, может, несколько минут нужно. Есть еще вопросы, давайте, пока мы паузу займем. Добрый день, у вас пришло обожание, сладость, похороны. Сейчас у вас два, почему бывало? И куда я пришла уважание, это в школу кухарства и начала А, Ну смотрите, я не заканчивал никаких кулинарных школ в Украине. Я, мой, мой путь сразу начался с практической кухни во Франции, и, наверное, именно поэтому я смотрю на кухню немножко по-другому. Все мои школы и институты, они проходили полностью в Европе, это была Франция, Италия, Испания, и э, желание, э, то есть желание было, наверное, давно, потому что у меня мать одиночка, и когда она много работала, мне приходилось э, обеспечивать себе там какую-то еду, гречку. Элементарно яйца пожарить, еще что-то. Именно тогда я понял, что яйца, например, нельзя жарить на большом огне и так далее и тому подобное. То есть первые какие-то такие мои институты, они, наверное, были дома. Но в кулинарию я попал случайно. У меня образование скульптора и дипломата международника. То есть это все было абсолютно спонтанно. Это, наверное, просто призыв такой, который вышел по жизни. Смотрите. Первое, что я скажу, это то, что ну, это может не понравиться собственникам бизнеса, но вы должны понимать, что ваш бизнес не будет работать без вложений, вы готовы вкладывать в рекламу, вы готовы вкладывать в посуду, в стены, но вы не всегда готовы вкладывать в сотрудников, потому что существует бытует мнение, что научившись, сотрудник А будет просить очень много денег. И, б, он от вас через какое-то время может уйти, потому что его там переманят другими деньгами. Значит, скажу честно, этого бояться не нужно, во-первых. То есть нужно бояться того, что этот человек будет очень и останется работать с вами. И вкладывая сотрудников, вы делаете самое важное вложение. Вы делаете вложение в будущее заведение, в его инновацию, в его будущую востребованность на рынке. Я понимаю, что это сейчас не на часе, как у нас говорят, но то есть, есть люди, которые, которым интересен процесс продвигания кулинарной культуры. Вот как из Харькова рассказывал Алексей, да, то есть их задача сделать правильную кулинарную культуру в Украине. И а вот существуют рестораторы, которые готовы не просто там зарабатывать деньги, а ресторан ⁇ это страсть. И эта страсть, вот она выражается как раз в возможности именно развивать и привозить эту культуру в Украину. Мы договорились у нас 50 на 50, то есть понятное дело, что 100% шефу никто не оплатит, потому что ну, в этом просто нет смысла, потому что человек должен ценить. То, что он получает. Единственная возможность 100% дать человеку возможность ценить то, что он получает, это он должен вложить некие свои либо силы, либо средства. Потому что я видел очень много шеф-поваров в разных школах кулинарных за все свои поездки, которым оплачивали 100%. И ребята просто приезжали пить пиво, то есть, а не получать знания. Вот, поэтому, вот, собственно, ответ, кто платит. Мы договорились, у нас 50 на 50. И как я компенсирую, вопрос был еще, как я компенсирую время. Смотрите, очень правильно когда-то сказал Дональд Трамп, что руководитель проверяется тогда, когда его нет. Поэтому, если у меня на кухне все хорошо, то я не вижу причин, почему я должен дневать и ночевать. Когда этого требует запуск нового меню, когда э, есть какие-то изменения или еще что-то, можете смотреть, пока оно еще в целом состоянии. Вот, то есть, э, тогда я постоянно нахожусь, да. Как только кухня поставлена, меню новое запущено, э, я начинаю свое путешествие. То есть, например, практически всегда там два месяца зимой безвылазно я нахожусь в Украине. Э, такой же период есть весной, но, например, лето и осень это всегда у меня периоды путешествий, потому что а, практически все кулинарные школы мира, а, они запускают короткие курсы для шефов по подготовке а, и по поднятию квалификации в летний период. Потому что остальное время у них оно занято а, постоянными группами, которые учатся там, по 3-4 месяца, Recording Блю, «Ferrandi». Баский кулинарный центр, Рицескопье, которые вот сейчас открываются после ремонта пятилетнего. Они все вот проводятся краткие кулинарные курсы именно летом, лето, осень, когда у них нет занятий, когда у них есть свободные лаборатории. Поэтому есть периоды, когда я постоянно нахожусь на работе, есть периоды, когда я очень много езжу.